просто жить, не мудрствуя лукаво, любоваться небо синевой. Я отвоевала это право в поединке с собственной судьбой. Просто жить, и это мне прекрасно. Все приемля, радость и беду. Ежедневно не сжигать напрасно душу в доморощенном аду. Осознать, что мы всего лишь гости, ничего с собой не заберешь. Чтоб однажды, стоя на погосте, ощутить смирение, а не дрожь. И любить до одури, до боли эти горы, степи и леса. Пить хмельной пьянящий ветер с моря. И как в детстве верить.